Всем привет! Сегодня я хочу поговорить о том, как совмещать работу и обучение, и я не дам какого-то универсального рецепта, который подойдет абсолютно всем. Скорее, я расскажу о тех вещах, на которые нужно обратить внимание для того, чтобы составить этот идеальный рецепт, идеальное расписание конкретно для вас. Поэтому давайте без лишних предисловий начнем. И первое, с чего я хочу начать, это с того, чтобы вы себе самому конкретно ответили, а зачем я учусь? Или зачем я хочу учиться? Что конкретно я хочу выучить? Для чего мне это нужно? Для развлечения, для продвижения, для изменения своей жизни и так далее. От этого всего дальше последует все ваше расписание, все ваши усилия, все ваше настроение и так далее. Потому что если вы просто хотите что-то поучить, просто посмотреть, просто почитать, это будет бессмысленно. Да, возможно, вы в какой-то момент выделите на это время, но, скорее всего, в большом таком промежутке времени вы на это все забьете. Потому что на то, что нам действительно не особо-то и нужно, мы не выделяем время. Как бы мы ни старались, как бы мы ни строили графики, и нам казалось, что нам вот нужно, например, как все учат английский язык, что ну вот нужно его выучить, но мы никогда не можем, мы никогда не получается, потому что у вас нет конкретной цели, у вас нет конкретного запроса, вы не понимаете, зачем вам это нужно. Но как только вы поймете, зачем вам это нужно, даже если вы понимаете, что вам просто это очень нравится, то есть какая-то тема вас очень сильно заинтересовала, и вам интересно в ней продвигаться, это уже хорошая цель. Не обязательно, чтобы там, вы учитесь для того, чтобы там, повысить качество своей жизни, просто потому что нравится, это тоже хорошая цель. Но она должна быть, потому что дальше уже будем с ней работать. И второй момент, на который я хочу очень сильно обратить внимание, это то, что весь учебный процесс должен быть хорошо скомпонован, то есть он должен быть хорошо продуман, так как подразумевается, что работающий человек, занятой человек, у которого не так много свободного времени, возможно, у вас есть там семья, отдых, хобби и так далее, и, в общем, то время, которое вы можете выделить на учебу, оно очень маленькое, ну, такое небольшое, поэтому за короткое время вам нужно очень много и концентрированно учиться. Для этого никаких пассивных процессов не может быть. Вам нужно очень активно, очень напористо, очень продуманно подходить к каждой сессии учебной. Если чтение значит активное, то есть когда вы там предварительно знакомитесь с текстом, вы идете от общего к частному, если конспект, то это какие-то активные записи своими словами, либо вы создаете карточки и так далее. То есть каждый процесс должен быть продуманный. Каждый материал, который вы берете на изучение, он должен быть выверенным. То есть вы точно должны понимать, что это то, что вам нужно. Этот материал принесет вам пользу, там есть какая-то мысль, которая вам нужна и так далее. То есть вот это изучение от корки до корки, знаете, когда вот я сяду и выучу весь этот учебник, и тогда будет благолепие, наступит просветление. Зачастую так не бывает, скорее всего, учебников несколько. Если вы будете сидеть от корки до корки и учить, вы просто линейно взяли и выучили, потратили на это уйму времени, от этого смысла не будет. Учить просто для того, чтобы учить, тоже нету смысла. Вы должны понимать, что это за наука, куда она ведет, то есть от общего, повторюсь, к частному, к среднему вы идете. Много разных способов, вы обязательно идете свой. Плюс для каждой информации должен быть свой способ, свое намерение и так далее. Но вы должны думать над тем, как правильно учиться, как сделать процесс максимально эффективным. И продолжать ему, конечно же, обучение. Вы должны еще подбирать разные формы того, как вы получаете информацию. Повторюсь, когда мы работаем, у нас все равно есть какие-то процессы, когда мы там в пути, когда у нас там перерыв, еще что-то. Всегда можно послушать подкаст, посмотреть видео, почитать научпоп-книгу, потому что я до сих пор уверена, что есть очень много полезных, хороших научпоп-книг, научно-популярных точнее, которые в интересной форме, завернуты еще очень часто в личный опыт, какие-то личные примеры, рассказывают о тех вещах, которые мы, например, изучаем, которые там в учебниках у нас. Но они в такой форме уже немножечко пережеванные, такой передуманные, обдуманные, облепленные всякими практическими штуками. Это очень помогает. То есть это не основной источник, все-таки не призываю, но вот хорошее дополнение. И такую книгу можно почитать где-нибудь в очереди, где-нибудь там ожидая чего-то, в перерыве и так далее. То есть она так сильно
сильно не напрягает мозги, но все-таки она продвигает ваши знания. Плюс всегда можно иметь с собой стопку карточек индексовых, которые вы заранее сделали. Вы можете их немножечко поповторять, посмотреть, освежить свою память. То есть мы сначала вспоминаем самостоятельно, стараемся все подробности, потом мы переворачиваем карточку и проверяем себя, правильно ли мы вспомнили, достаточно ли мы себя вспомнили. Карточки мы повторяем всего один раз в день, одну карточку один раз в день повторяем. Вот. Но все-таки, имея такую стопку карточек, вы можете поддерживать активный процесс вашего обучения, даже находясь где-то далеко, где-то вот, если вы сильно-сильно заняты. Иногда даже вот это самое переключение вам может помочь. Так что разные формы вашего обучения у вас всегда должны быть в наличии, чтобы вы могли в любой ситуации воспользоваться моментом и поучиться, позаниматься, припомнить, запомнить, освежить свои знания. Это всегда пригождается. И как раз-таки о вашем времени и о том, как вы его распределяете. В тот момент, когда вы понимаете, что вам нужно учиться, прям конкретно учиться, вам нужно выделить на это время, потому что если вы будете жить в надежде, что ну вот как-то случится, как-то я выделю на это время, возможно, когда-нибудь, когда я буду более-менее свободной, вы никогда его не выделите. Для того, чтобы полноценно синтегрировать свое обучение и свою работу, вам нужно какое-то время отслеживать все свои процессы. Что вы делаете, во сколько вы делаете, сколько вы этим занимаетесь, какой уровень сил у вас, какое настроение и так далее. То есть нужно вычислить, во-первых, все свои внутренние биоритмы, потому что кому-то там удобнее в 5 утра встать и позаниматься, а кому-то это как каторга, и он, наоборот, вечером приходит, ему как-то проще и так далее. То есть нужно вычислить все ваши внутренние циклы, вам нужно вычислить, чем вы в течение дня занимаетесь, потому что очень часто мы делаем очень много вещей бессознательно, нам кажется, что вот мы весь день заняты были, и мы так устали, на самом деле, когда ты начинаешь раскладывать весь свой день на запчасти, ты понимаешь, что там ты полежал, там посмотрел сериал, там куда-то еще силы ушли, там ты потрындел, постоял слишком долго, и поэтому тоже уже немножко перегрузился информацией и так далее. То есть нужно вот это все разобрать, когда вот вы поймете вообще, чем вы в течение дня занимаетесь, вы точно поймете, где у вас может быть обучение, куда можно вклинить. Обязательно нужно что-то исключить из своей жизни, потому что когда вы что-то добавляете в свою жизнь, скорее всего, она уже и так перегружена, потому что мы все взрослые люди, у нас есть свои обязанности, своя работа, какие-то ответственности и так далее. Скорее всего, у нас и так график достаточно такой разбухший. Вот, поэтому что-то придется исключить. Возможно, на время, возможно, навсегда, возможно, вы можете что-то оптимизировать, и за счет этого как бы сократится время там, готовки, уборки, похода, еще чего-то. То есть либо вы как бы это все не выкидываете, не снижайте качество, а оптимизируете это. Либо вы что-то вынимаете, например, просмотр сериалов, хотя это тоже иногда полезно, отдыхать тоже нужно, но все равно. То есть вы, когда вот видите полную картину, там, например, неделю вы себя отслеживаете, вы точно поймете, где какие блоки вы можете распределить, назначаете и выполняете их. То есть вы не должны просто вот провести какую-то аналитику и ничего с этим не делать. Надо обязательно решить, четко себе назначить и больше на это время ничего не назначать. Вот вы все, для внешнего мира вы в это время недоступны, только для каких-то экстренных ситуаций, но вот как бы обозначить еще для окружения, что вас в это время нету. Вы заняты, вы учитесь, и тогда процесс хорошо пойдет. И последнее, о чем я хочу поговорить, это оптимистичный настрой. Как бы нам ни казалось это таким каким-то аморфным, еще чем-то, многие исследования говорят нам о том, что если человек изначально настроен на то, что у него ничего не получится, он не сможет выделить время, у него там, настраивает себя на негатив, так и получается. То есть у него нет ни мотивации, ни настроения, ничего. То есть все валится из рук, там находятся какие-то дела и так далее. То есть как бы он складывает весь свой день так, что у него, по сути, и это и не получается. Внутренний настрой тоже очень важен. То есть если вы себе внутри будете каждый день говорить о том, что я молодец, у меня все получается, а я выделю себе сегодня время, да, возможно, иногда не будет это получаться, но вы как бы сделаете выводы, почему у вас там не получилось, например, выделить на учебу время, что помешало, что можно исправить в следующий раз. Опять-таки, после первого срыва, там, например, когда у вас там неделю не получалось, например, позаниматься, не нужно все бросать, не нужно говорить, что вы такой плохой, раз такой и так далее. Чувство вины – это вообще самое худшее, чем вы можете себя пытаться мотивировать. Лучше просто вот начать с той точки, на которой вы закончили, и опять все заново начинать. То есть вот этот самый позитивный настрой, он вам помогает, он подстраивает вас и ваш мозг под тот процесс,
процесс, который вы себе назначили, под тот план, который вы себе назначили. А еще очень важно быть открытым знанием, потому что, особенно чем мы старше становимся, тем нам кажется, что, ну, вот как бы вся учеба осталась где-то там, я ничего не запоминаю, все так медленно идет, вообще мозг ничего не соображает. На самом деле это вообще не так. Да, определенные процессы идут после 25 лет по обучению, но не такие радикальные, как нам раньше говорили о том, что, ой, все, вот учеба это для подростков, а взрослые они вот только для работы. Нет, на самом деле настолько сильно наш мозг не меняется, настолько сильно он не отторгает как бы новую информацию. Да, процессы происходят медленнее, но не настолько медленно, как нам хочет казаться, что вот вообще мозг не соображает. Да, если вы после длинного, долгого перерыва это начинаете, да, в сам процесс входить достаточно сложно, но это любому человеку сложно. Тем более, если вы начинаете что-то совершенно новое, чего вообще не знали до этого, да, будет поначалу сложно, очень медленный прогресс, это нормальный, это естественный процесс. Но вот прям, чтобы настолько там после 25 лет, что вы не можете новый язык выучить, это вообще бред. Если вы правильно выстроите свое обучение, все получится, все будет нормально. Главное, чтобы вы были открыты. Это есть такая теория: установка на рост и установка на данность. Типа, если установка на рост, то человек верит, что вот какой он родился, такой родился. Если у него что-то не получается, значит не получается, значит и пробовать не нужно. Если человек верит в то, что у него установка на рост, а значит он может достичь всего чего угодно, нужно только постараться, нужно пару раз попробовать, ошибиться, еще раз попробовать, потом еще раз ошибиться, потом еще раз попробовать, и у него обязательно получится. У этих людей все в итоге получается, потому что у них есть внутренняя установка на то, что у них все получится. Нужно просто постараться проанализировать весь процесс, сделать вывод из своих ошибок и идти дальше. Ошибки – это часть процесса. Так что будьте открытыми знаниями, у вас все получится. Главное – грамотно ко всему подходить. Все просчитывайте, все высчитывайте, анализируйте весь процесс. То есть вам нужно не на самотек пускать все это дело, а просто анализировать процесс. Почему это происходит так или иначе? Как я могу улучшить, как я могу выделить время, что я могу сократить и так далее. Когда вы это все начинаете анализировать, время находится, силы находятся и, главное, желание находится на это дело. Все, мои хорошие, надеюсь, у вас все получится. Подписывайтесь, ставьте лайк и до следующих видео. Пока-пока.